Здравствуйте, дорогие друзья! В эфире ваша любимая передача «Искры камина» в гостях у Митрофановны по письмам. Здравствуйте! И сегодня у нас вот опять полный стол писем, которые мы с удовольствием прочитали, но, к сожалению, не сможем конкретно каждое письмо в отдельности зачитать. Мы сделали вот такие выписки и сейчас познакомим вас с этими письмами. Абрамкину Анну Ивановну из Челябинска с 70-летием поздравляет подруга со станции Смолино, Домалова Галина Васильевна. Малышева Людмила Александровна поздравляет с Пасхой и Троицей своих земляков и одноклассников из Оренбургской области. Коллектив Центра олимпийской подготовки под дзюдо Челябинской области от всей души поздравляет сотрудницу Воробьеву Галину Германовну с юбилеем 65-летием. Еще одно письмо. Валентина Петровна Литвиненко из Кременкуля поздравляет своих многочисленных родных с юбилеями и днями рождения. Колбина Галина Павловна из села Лебедевка Еткульского района поздравляет свою очень любимую сноху Колбину Любовь Павловну с днем рождения. Она пишет, что сына уже нет с ними, но сноха все 30 лет приезжает к ней с внуками и правнуками, и это для нее большая радость. Из города Златоуста Тарбулатова Лариса Аркадьевна поздравляет с 70-летием сватью Кондратьеву Тамару Васильевну. Канинина Галина Васильевна пишет вам из поселка Аргаяш. Она благодарит за передачу и что мы не забываем старых артистов и радуем молодыми талантами. Просит поздравить родственников. С 76-летием тетю Шарманову Анну Георгиевну и любимого мужа Василия Николаевича. С 68-летием двоюродную сестру Беспалову Людмилу Сергеевну, 24 года исполнилось любимой внучке Булаевой Алене Олеговне и 62 года исполнилось Назаровой Татьяне Николаевне. Поздравляем и слушаем хорошую песню в исполнении Эдуарда Обухова. Не прожить на мире это, не прожить на мире этом без потерь, без потерь. Не уйдет, казалось, лето, не уйдет, казалось, лето, а теперь листья желтые над городом кружатся, дивным шорохом нам под ноги ложатся. И от осени не спрятаться, не скрыться. Листья желтые, скажите, что вам снится. Лист к окошку прилипает, лист к окошку прилипает, золотой, золотой. Осень землю осыпает, осень землю осыпает красотой, красотой. Листья желтые над городом кружатся, с тихим шорохом нам под ноги ложатся. И от осени не спрятаться, не скрыться. Листья желтые, скажите, что вам снится. И пускай дождливый часто, и пускай дождливый часто эти дни, эти дни. Может, созданы для счастья, может, созданы для счастья. И они, листья желтые над городом кружатся, с тихим шорохом нам под ноги ложатся. И от осени не спрятаться, не скрыться. Листья желтые,
скажите, что вам снится, что вам снится, что вам снится. Спасибо. Галина Дмитриевна Кочетова из Челябинска пишет нам, что 54 года жизни посвятила медицине. И в апреле ей исполняется 76 лет. Поздравляем. Свою сестру Ерохину Тамару Петровну с 85-летием и сына Пшеницына Евгения Юрьевича с днем рождения поздравляет Августа Васильевна Пшеницына из Челябинска. Силина Тамара из Кузбасса, город Березовский. Поздравляет Анатолия Григорьевича Алексеева из города Карталы с юбилеем. Ему исполняется 70 лет. Семья Кулаковых из села Уйска-Чебаркульская поздравляет с 80-летием маму, бабушку и прабабушку Кулакову Нину Андреевну и с днем рождения Суманцеву Галину Леонидовну. Семья Подериных, снохи, дети, внуки и правнуки поздравляют с 90-летием Елизавету Андреевну Подерину. Желают ей здоровья и жить еще долго-долго. Бабушка и мама из Кизильского района с днем рождения поздравляют студентку медакадемии Алину Мухамедову. Своего единственного и любимого внука Боровых Александра Сергеевича с 30-летием поздравляет бабушка Нина Павловна Горбунова из Челябинска, а также с 66-летием Шермелюк Геннадия Ивановича. Семья Симаковых из Кировской области поздравляют с днем рождения своего любимого дедушку. У него 4 сына, 7 внуков, 3 правнука. Мы присоединяемся к поздравлению. Маврина Виктора Прохоровича с 80-летием поздравляет семья Альфановых. Дети, внуки, правнуки. Редакция передачи и ведущие присоединяются к этим поздравлениям и желают юбилярам всем здоровья, удачи, любви и терпения. И слушаем хорошую песню в исполнении Нины Марченко. Танго. Хочу с тобой потанцевать, да пригласить на дамский танец. С тобой расстались мы давно, но так ни разу не встречались. Сегодня встретила ты меня, тебя совсем я не узнала, но что-то дрогнуло в груди, и сердце сильно застучало. Когда расстались мы с тобой, тебя сама я проводила, но только не могла понять, чем же тебе не угодила. Была прекрасная мечта, о, как же я тогда любила, но не простившись душой, видать, задумано так было. Танец, какой прекрасный этот танец. Танец, когда нам голову вскружил. Танец, ты мой любимый дамский танец. Ведь этот танец на тот вечер подружил. Зачем же встречу ты искал? Хватился сильно поздновато. Тебя не в силах я простить, перед тобой не виновата. Но об одном хочу спросить: зачем тогда ну оставил? Любовь мою ты растоптал, в душе навек оставил камень. Жизнь не сложилась у тебя, и я давно об этом знала. Другую ты себе нашел, и я другого повстречала. Меня ты больше не ищи, мне не нужны твои свидания, ведь наказал тебя Господь за эти все мои страдания.
танец, какой прекрасный это танец. Танец, тогда нам голову вскружил. Танец, ты мой любимый дамский танец. Зачем же танец? Ты на тот вечер подружил. Ты на тот вечер подружил. Ты на тот вечер подружил. Зачем? Жители села Коилга поздравляют с юбилеем, с 50-летием почтальона Молостову Любовь Николаевну. Желают ей здоровья и счастья. Волегов Вячеслав из Нязепетровска поздравляет с днем рождения свою любимую жену Тамару и пишет, что прожили они вместе уже 56 лет. Любимую сестру Валееву Александру Гавриловну из города Шумиха поздравляет с 70-летием брат Николай и вся родня. Конкина Наталья Петровна из Коилги пишет, что 21 апреля у мамы Корчагиной Александры Дмитриевны юбилей 70 лет и 29 лет сыну Александру, а также еще один юбилей 50 лет у родственницы Лущиковой Галины Михайловны. Поздравляем! Свою маму Шевчук Галину Валентиновну из города Косли, учителя с 35-летним стажем, поздравляет с 55-летием Михляева Елена. Полянская Светлана Робертовна из Челябинска поздравляет своих родителей Барвых Роберта Бертгольдовича и Ларису Дмитриевну с 40-летней совместной жизни. Своего отца Цибулька Владимира Павловича из поселка Заречный Нагайбакского района поздравляет с 75-летием семья дочери Эльвиры, внуки и правнуки. Пенсионерка из Копейска, к сожалению, она не написала своего имени, просит поздравить свою сестру из села Маячное Октябрьского района Амарову Галию Закирьяновну с 68-летием. А вот письмо, где несколько семей из разных мест Челябинской области: Никифоровы, Лебедевы, Репины, Кожевниковы, Энс и Кокорюкины поздравляют свою любимую бабушку Кожевникову Веру Павловну из поселка Тимирязевский с 80-летним юбилеем. Баба Вера всегда милая, добрая, веселая, без меры любящая и балующая своих внуков. Ну, мы поздравляем всех перечисленных. Присоединяемся. И слушаем песню «Мама» в исполнении Татьяны Пермяковой. Как жаль, что наши дни летят, увы, с безумной скоростью. Нельзя перелистать назад страницы этой повести порой, меняя города, несет судьба упрямая, но мы и опять спешим туда, где будем рядом с мамою. Мама, мамочка родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Как жаль, что нежные слова вновь будут недосказаны, но все мы нитью волшебства навеки с мамой связаны. Цени, мы будем каждый миг и встречи ждать с волнением. У нас с тобою на двоих одно сердцебиение. Мама, мамочка родная,
ночь темной ноченькой. Мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Мама, мамочка. Как Шарова Валентина Степановна из Челябинска поздравляет свою племянницу Касаткину Любовь Ивановну с 70-летием, которая проработала учителем русского языка 43 года и сейчас помогает ученикам старших классов. Мария Акимовна Руденко из Восточного Казахстана, село Подгорное, описывает, какое красивое и чистое у них село, и какие хорошие люди, герои живут в нем, и просит поздравить с днем рождения Надежду Степановну Казенкову из села Зуевка Кустанайской области, любительницу нашей передачи, и включить ей песню «Люба». Ольга Вячеславовна Белкина из Магнитогорска просит поздравить с днем рождения своего брата Захарчева Константина Вячеславовича. А еще в апреле день свадьбы у дочери Феры, внука Константина, и внучка Оксана выходит замуж. Поздравляем! Тунгусову Валентину Александровну с 70-летием поздравляет дочь Селиванова Наталья из Верхнего Уфалея. Астраханцева Галина Ивановна просит поздравить с 80-летием своего мужа Георгия Ивановича, а также поздравить от 7 человек друга-гармониста Филатова Николая Митрофановича с 70-летием. Письмо из Забайкальского края. Пишет вам Савватеева Елизавета Васильевна и Николай Алексеевич. У нас дни рождения 4 и 5 мая, мы давно на пенсии, дети и внуки далеко от нас, а так хочется тепла. Исполните для нас песню из репертуара Виталия Вольфовича. С большим удовольствием слушаем песню «Люба». Каждый вечер в новый клуб ходит с нами модница. Ну а кто из нас ей люб, даже не обмолвится. Люба, тонкая лоза, парни подстилковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Люба, русая коса, парни подстилковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. А вчера пришла беда, белою порошею, не успел я ей сказать все слова хорошие. Люба, тонкая лоза, парни подстилковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Люба, русая коса, парни подстилковые, глаза светло-васильковые. Я один лишь приобрел кольца обручальные, и летал я как орел, а теперь печальный я. Молодого паренька встретила голубушка, полюбила казака. Наша Люба, Любушка, Люба, русая коса, парни подстилковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Прусакова Галина Петровна из села Черновское поздравляет односельчанок, артисток ансамбля «Зоренька» с праздником. Мы поздравляем Галину Петровну с днем рождения и пожелаем ей и коллективу успехов в творчестве и крепкого здоровья. Арбузова Галина Алексеевна из Магнитогорска поздравляет брата-двойняшку с днем рождения. А мы поздравляем и Галину Алексеевну тоже с днем рождения. Им с братом исполнилось по 64 года. Маленьких Василий Иванович из города Златоуста прожил с женой Галиной Александровной 56 лет и поздравляет ее с 80-летием, а внучку Галину с 5-летием.
Вместе с женой они вырастили 3 дочерей, 4 внука, 3 внучки, имеют уже 4 правнука и 2 правнучки. Терлецкая Александра Михайловна из Алма-Атинской области Казахстана поздравляет дочь Галину Григорьевну с днем рождения. Ей исполнилось 58 лет. Каскырбаеву Галину Леонидовну из Казахстана, станция Мынкуль, поздравляет с 50-летием соседка Цуцура Любовь Ивановна. Живут они рядышком уже 13 лет. Шабалтас Нина Николаевна из Кослей просит поздравить подругу Кашбакову Галину Илларионовну с 68-летием. Семья Ефремовых из города Усть-Катав поздравляет бабушку и прабабушку Ефремову Нину Александровну с юбилеем 75-летием. Потюковы Геннадий и Надежда из села Уйское просят поздравить своего племянника из села Вындышовка Фомина Юрия Васильевича песней «Галина». И ругают нас за то, что мы в предыдущей передаче неправильно прочитали их фамилию и не поздравили мужа. Мы, конечно, просим прощения, извиняемся и поздравляем Потюкова Геннадия Алексеевича с 80-летием, которое было 2 марта. Семьи Алихановых и Извековых поздравляют любимого дедушку Шнер Рингольда Иосифовича с 80-летием. А в 2015 году он с женой Ирмой Егоровной отметили бриллиантовую свадьбу. 60 лет совместной жизни. Ну, это отдельное поздравление. Поздравляем. Сараева Людмила Николаевна из Забайкальского края пишет, что особенно ей полюбилась песня «Галина», где Виктор идет по улице и поет и просит ее исполнить. Всем юбилярам мы желаем крепкого здоровья и хорошего настроения. И вот что удивительно, 10 поздравлений мы зачитали, и везде просят песню «Галина» в исполнении Виктора Холина. Придется выполнять. Мы обязательно исполняем это. Вашу просьбу песня «Галина», но прежде чем прозвучит песня, мы хотим сказать спасибо всем вам за то, что вы присылаете такие сердечные, интересные письма. Пишите нам. Мы будем очень ждать ваших новых писем. Адрес у нас очень простой. 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина». Ходил по свету, колесил я много лет, да счастья так и не нашел. Детишек нет, жены вам тоже, в общем, нет, и на душе нехорошо. Видал я много разных стран и городов, ногами шар земной крутил, что было сел, да только в сердце свою первую любовь всегда носил, растет, возле дома калина, растет, цветет, на мою на беду живет, в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду, живет, в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. А помнишь, Галя, как я в армию пошел, и от тебя все ждал письма, а друг соврал, что я другую там нашел, и ты поверила в слова. Я столько лет тебя пытался позабыть, бежал по свету, как чумной, не чуя ног, но разлюбить тебя, родная, разлюбить так и не смог, растет, возле дома калина, растет, цветет, на мою на беду живет, в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду, живет, в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. На голове полным-полно волос седых, да кружит злое воронье. И дал я женщин умных, сильных, молодых, да не похожих на нее. Промчались годы молодые, но и пусть
наше счастье еще будет впереди. А я вернусь, я обязательно вернусь. Ты только жди, ты только жди. Растет, растет, возле дома калина, растет, цветет, на мою на беду.